В общем, какая тут история? Приехал вот такой вот Volvo. Это хозяйка женщина, сестра какого-то важного человека в какой-то важной компании. Никому не доверяет, очень заботится о своей машине. И мне позвонили, сказали: Ванька, выручай-ка. Только тебе можем довериться, в твои нежные руки. Ну и, в общем, кто я такой, чтобы отказываться, когда важные люди просят. Посмотрим, что будем делать. Сказала, за 4 часа нужно справиться. Ну, как бы я не верю, что я за 4 часа справлюсь. Но когда я не верю, всегда обычно справляюсь. Так что посмотрим. Приступим к ремонту.